Практически новая Лада Гранта. Пробег 22 тысячи. Блять, как ездить на этой машине? Это вот такие звуки она издает, когда едешь по не очень ровной дороге. Бля, все скрипит в дверях, в передних, в задних. Блять, криворукие работники АвтоВАЗа и сам АвтоВАЗ, блядь. Когда вы уже прекратите такое говно, блядь, выпускать?